Ребят, всем привет! Хочу вам показать вот такую красоту. Многие меня спрашивали и ждали цветения моего пиона. Вот он у нас зацвел. Посмотрите, какая красота. Клематис еще не цветет, но вот уже бутончики, смотрите. Скоро-скоро, очень скоро. Вот так вот сейчас выглядят мои пионы. Здесь уже начали сильно наклоняться. Я их подвязала. Уже мои подставки не справляются с ними. Вот такая красотень. Так, покажу. Смотрите, какой он красивый. С мою ладонь. Вот полностью, даже больше моей ладони. Красота. Вот. А мы, как я вам говорила, сейчас занимаемся ремонтом камина. Полностью мой муж содрал всю штукатурку. Вот так он сейчас выглядит. Сейчас он замазал все щели. Там повело, он сказал, еще кирпичи. И он все это заклеил, замазал. Завтра будет штукатурить. Вот такой у нас сейчас творческий беспорядок. Вот. Травка, как всегда, зеленеет. Все хорошо с травой. А здесь у меня помидорки поднимаются. Перчик поднимается. И цветут томаты. Все томаты цветут. Все хорошо. Грушу уже подстригать надо. Это у нас карликовая груша. На стволе груши должны плоды быть. Но в этом году она у нас отдыхает. Вот. Ну, а помидорки радуют. Кстати, у нас очень жарко. 30 градусов жары уже стоит вторую неделю. Немножко, видите, подсохли помидорки. Ну, так вот, в принципе, все хорошо. Виноградик поднимается. Это у нас ежевика. Не колючая. Вот. Это соседский парник. Так что вот такие дела, друзья. Все, на этом буду заканчивать. Еще раз покажу вам красоту вот эту. Творческий беспорядок не буду показывать. Красоту вот эту покажу. Шикарный пион. Желтеньким тут цветет. Внутри желтенькая. Здесь тоже есть. Но красоте непередаваемая. Ну что ж, друзья. Вот так вот выглядит наш камин сейчас. Муж его сегодня заштукатурил. Вот. Теперь ждем, когда он высохнет. Видите, еще весь влажный. Сделать облицовку осталось. И, наверное, еще побелить. Я не знаю. Но я думаю, что надо будет белить. Ну, вот так пока выглядит. Заснять не успела. Была у врача сегодня. Вот. Будем работать дальше. Посмотрите, у нас 2 дня подряд был ураган. И как сильно, ну с дождями, конечно, как сильно упали мои пионы. Даже подставочки мне помогают. Ну ничего, я думаю, солнышко подсушит их, и они поднимутся. Посмотрите, зацвел. Красавчик зацвел. Красотулечка.
А мы продолжаем работать. Так, этот пион уже тоже весь облетел. Ой-ой-ой. Ну что, ураган натворил. Так, мы продолжаем работать. Закончили мы. Подсох вот наша штукатурка. И теперь муж здесь хочет. Вот он как это опалов куда поставил. Вот это все. Вот это вот все. От забора и до начала камня. Камень. До начала камня. Все хочет залить бетоном, чтобы небольшая такая как бы ступенька или подмост как бы был подход к камину. Да, вот это он еще будет делать. И оказывается, это не будет как сказать-то, краситься, белиться. Вот. Он так в таком белом вот штукатурка такая останется. А я что хотела сказать, вот, или посоветоваться. Вот, предлагаю мужу, это вот забор у нас. Видите, в каком состоянии? Вот 10 лет прошло, и он у нас, во-первых, вот от этой плесени весь позеленел. Во-вторых, начал ломаться. Такой материал как бы не совсем стойким оказался. Через 10 лет сломался. Ну, крушится. И что я предложила мужу, полностью его убрать, этот забор. Потому что, видите, очень красивая у соседки туя. И если мы уберем, у нас будет все зелено. И вот этого забора, страсти вот этой вот, не будет видно. Но это мое предложение. Как вы думаете, стоит нам его убирать или нет? Конечно, надо еще у соседки спросить, что она думает по этому поводу. Но я думаю, что ей это вообще без разницы. Она его абсолютно не видит. И мы ей не мешаем. То есть вот это как живая изгородь туи. Да, это туи. Они полностью все закрывают. Видите, какой красавчик. Красавчик, красавчик. Все попадало. Жалко, конечно. Ну ничего, поднимется. Единственное, что вот это вот ее забор, у нее там нету, у нее там терраса еще идет. И у нее ну, посадить она туда ничего не может. И вот это вот красота деревянная меня вообще, что вот это вот только останется. То есть вот до этого места можно так вот, как раз тут столбик стоит, вот шурупчик, можно его убрать. Не знаю, вот хочу вашего совета, свежего глаза. Может быть, кто-то что-то подскажет нам, посоветует. Мы продолжаем строить, ремонтировать, то есть наш камин. Вот смотрите, у нас на дорожке здесь вот такая черная полоска, выложенная из мрамора. Вот. Ну, чтобы нам как-то это коррегировать, мы решили купить вот такие камни. Вот. Мы сейчас, муж его будет клеить. И потом заливать полностью бетоном. Так как камин у нас практически готов. Вот. Посмотрим, что будет дальше. Ну вот, камушки наши приклеились. Даже уж приклеились. Сейчас он сказал, их надо помыть. И, наверное, потом будем бетонировать. Все работаем. Все работаем. Я снимаю, Леша работает. Ну вот, бетон залит. Залит.
Везде залит. Тут залит. Ой. Там залит. Теперь будем ждать, когда высохнет. И будем работать дальше. Вот такие дела. Ребят, никак мы не можем закончить наш камин. У нас начались дожди, ураганы. Но вот хочу показать. Застыл наш бетон. И видите, от того, что бьет всегда дождь, всегда вот эта сторона мокрая. Вот, не можем никак начать его побелить. И обшивка, которая здесь была, тоже отдали покрасить, откоррегировать. Но нету еще краски этой, тоже ждем. Ну вот смотрите, у нас тут уже виноградик можно видеть. Кисточки винограда, видите? Пионы уже все отцвели. Теперь мне надо все их подстригать. Но видите, все мокро. Дожди не перестают у нас. Мокро, мокро, мокро. Вот в таком плачевном состоянии они сейчас. Но зато радует меня мой клематис. Смотрите, как у меня он тут распустился. Красиво цветет. Вот. Огурчики мои поднялись тут. Но постоянно ветер и ураган. Видите, ничего не могу делать. Перец не поднимается. Все уже заросло. Тут надо все пропалывать. Помидорки вот так вот растут. Здесь вот все у меня упало из-за ветра. Сейчас поднимать надо, подвязывать. Так вот. И мой уже цветочек. Вот цветочки уже. Думала, не отойдет от этих улиток, но отошел. Ой, как же он? Кабачок? Берджини, кабачок, да, отошел. Ну, так что, может быть, даже и будем собирать в этом году урожай. Что-нибудь-то и созреет у нас. Вот. Сорта помидор не могу вам сказать, какие, потому что все это в первый раз делается. Вот. Такие дела.